Ну вот, собственно, и уже в сборе. Осталось, наверное, будем приваривать ее со стороны, там где она, вот здесь вот. Вот здесь вот мы вот приварим ее. Вот, в целом механизм должен работать. То есть уже сейчас он должен намного дальше заходить. Чик. Вот так вот. Так, вот он разжался. И что мы видим? Мы видим, что он теперь от клапана намного дальше. И тем самым он не должен уже никак доставать и что-то цеплять, и вообще все стуки должны прекратиться в этой области. Я надеюсь, по крайней мере. Ну, будет видно, когда поставим и заведем.